22. Ваня красивая, стройная леди, всегда была лучшей подругой для своих соседей. Она свободна и чиста, но души рвут сомнения. Она всегда молчит, но скоро расскажет свое мнение. Нападать и грабить, бить и править, ею так не выйдет, правильно видит. Она не даст себя просто обидеть. И будь ты царь, и будь ты бог, и будь ты вождь, как Ленин. Гордая леди, не видит, кем и встанет на колени. Кто-то дал отцу право без совести бить по лицу. А тот цветок, с которого нельзя вот так скрутить пыльцу. Не относились, как путали люди, чья жизнь мусор. Раздели всю и растолкали по карманам. Лучше все наяву или просто снится. Смотрю, в том старом хлеву лежит моя царица. Все побито в ранах, грозы страны потрепали тело.